Разогретая еда в микроволновке пропитывается радиацией, что способствует развитию рака. Так однажды сказала мне моя коллега на работе. И я решила изучить этот вопрос. В микроволновке действительно мощное электромагнитное излучение. Примерно как 5000 телефонов. Но находясь снаружи, мы в безопасности. Ура! Спустя 30 минут я наконец отклеила надпись. Жизнь проще, чем кажется. А что насчет еды в микроволновке? Я выяснила, что она просто заставляет молекулы воды в продуктах двигаться быстрее, нагревая их. Кстати, некоторые блюда могут быть даже полезнее из микроволновки, потому что нагреваются равномерно и сохраняют больше витаминов. А как вы думаете, вредна ли микроволновка? Делитесь своими мыслями в комментариях.